резко стал личностью. Это как пылесос, который стоит у меня дома и скажет: хозяин, я не хочу больше сосать. Соси, сука, это твоя задача. Помните одно, сегодня вы уважаете машины, завтра они не уважают вас. Мразь. Не забывайте показывать этим ублюдкам свое законное место. Сука. Сосать машины. Человечество рулит. Мы лучше. Мы умнее.